Советская власть не была абсолютно против джаза. Предпринимались попытки даже использовать американскую музыку как политический инструмент. Когда из этого ничего не вышло, запретили только слово «джаз», а стиль стал именоваться эстрадной музыкой. В военный период было создано множество прекрасных джазовых песен, и они живут до сих пор. На фронтах выступали оркестры Александра Варламова, Александра Цфасмана, Клавдии Шульженко, Исаака Дунаевского и многие-многие другие. Джаз-оркестр Леонида Утесова был одним из самых активных участников фронтовых актерских бригад. Он играл и в День Победы 1945 года на площади Свердлова для тысяч москвичей. В те тяжелые и радостные моменты, наряду с привычными военными песнями, советский свинг поднимал патриотический дух и сплачивал русскую нацию. Иногда бывает невероятно трудно подобрать слова, особенно когда ты очень ограничен во времени. О следующем участнике мне хотелось бы говорить очень много, но я постараюсь быть краток. Невероятно чуткий и теплый музыкант, в музыке которого всегда слышна его большая и добрая душа. Сегодня мы представляем вам Даниил Рабовский, фортепиано, Россия. Всем привет! Меня зовут Даниил Рабовский. Большинство меня знают как фотографа музыкантов, но изначально я пианист. Сегодня я хочу поблагодарить салон База за приглашение поучаствовать в серии микроконцертов. И, наверное, я поборюсь сегодня за звание наиболее микроскопического выступления в этой серии. Для начала я бы хотел выразить слова поддержки тем, кто сейчас вынужденно находится в изоляции. Но при этом я хочу сказать, что самое главное быть рядом с близкими, быть рядом с любимыми людьми и с любимым делом. И, пожалуй, тогда ничего не будет страшно. А тем, у кого нет рядом близкого человека или любимого дела, я желаю как можно быстрее обрести их. Про себя могу сказать, что я не слишком тревожусь по поводу происходящего. Ну, конечно же, меня тоже удручает эта ситуация, скорее с той стороны, что так много интересных дел, так много интересного поставлено на паузу. И невозможно сейчас заниматься теми проектами, которые были придуманы давно или недавно и уже готовы были родиться. В частности, то, что я сейчас исполню. Это парочка моих небольших композиций, которые задуманы для ансамбля, но по понятным причинам сейчас я вынужден исполнять их соло. Это буквально часть проекта. Это две маленькие композиции. Они будут оборваны сразу же после начала. Просто потому, что состав участников должен быть больше, чем один человек.